Ну вот про люнет. Вот такой люнет. Обычный, сваренный из трубы, по-моему, 30-ка. А направляющие 25. Здесь ролики какие-то, не знаю. Вот я брал их готовые на рынке у нас. Пошел, купил. Вот так вот. Оно в трубе довольно плотно ходит. Труба в трубу там 30, а это значит 25. По 2 болта на каждой. Ну, поскольку у меня станок большой. И люнет такой же, под станок. Вот. Здесь у меня еще сделана одна дополнительная. Если что там меня это, сюда вставляется такая же вот палка. У меня она где-то валяется, сейчас не знаю. Вот. И можно на этих двух или на этих двух, ну, короче, комбинировать. Вот такой люнет. А так я пользуюсь маленький. У меня вот такой маленький. Это если что-то там проточить. Вот, обычный. Такая же система из труб. Вот. Ну, этот большой, этот вот я в основном этим пользуюсь. Потому что станок большой.